Мы тоже решили подготовиться к осени, украсить немного дома. Вот камин, например, украсили, тыковки поставили, свечки, да, доча. А так у нас у камина портрет семейный, рамочки. Есть и свадебная, есть и разные года для воспоминания. Вот так что мы тоже готовы осень встречать. Потом будем в камине дрова еще жечь.